Приехала Т4 к нам на пескоструйнище. Меняли ей пороги. Ужасно. Ну, сохранилась она достаточно неплохо. Год не помню какой. Уточним. Тут сзади всех больше. Будем производить демонтаж выхлопной системы, пыльника. Тут пыльника. Провода, трубки будем отводить и пескостроить. При демонтаже глушителя. Т4 осмотр после демонтажа подкрылок выхлопной системы, электропроводки. И пока так все это выглядит. Будем чистить. Провели пескоструйную обработку машины. Еще где-то найдем, если будем убирать. Пока осматриваем. Где заводской антигравий крепко держится на машине. Там его пескоструй не берет. Где он немножко отошел, там получается вот такие просветы. Будем грунтовать. Загрунтовали машинку.
Произвели обработку.